Добрый день, меня зовут Виктория Косик, я магистр психологии, сертифицированный гештальт-психолог, и сегодня я снимаю мое видео на разбор нового фильма с Николь Кидман, шикарной женщиной. Фильм называется «Плохая девочка», и сегодня мы будем говорить на такие темы, как почему вообще люди изменяют в отношениях, будем говорить про диалог, про сложность вообще говорить про свои сексуальные желания. Этот обзор фильма поможет, в общем-то, некоторую такую часть моей практики открыть. Я, честно, ожидала чего-то больше. Я ожидала, что будет какой-то необычный сюжет, будет что-то такое уникальное, будет какая-то такая, знаете, уникальная линия сложностей в отношениях, но вышло все не так. Как-то, знаете, я пришла на супервизорскую группу и услышала, что вот, посмотри, там новый фильм вышел с Николь Кидман, там что-то про отношения. Я такая, так, наверное, что-то уникальное, что-то необычное, наверное, какой-то интересный сюжет. Но стала смотреть этот фильм и поняла, что сюжет на самом деле заезжая, тема заезжая, но так как он сейчас новый, так как он сейчас в тренде, так как здесь просто гениально подобраны актеры, я хотела бы сегодня немножко осветить эту тему. Точнее, знаете, почему заезжая? Я думаю, она заезжая чисто для меня, так как я психолог. В общем, это, я думаю, моя уже профдеформация, вот. И в начале этого видео я хотела бы попросить вас подписаться на мой YouTube-канал, подписаться на мой Telegram-канал. Там каждый день я пишу новые постики на тему отношений. Часто мы говорим про тему измен, почему вообще люди выбирают изменять, какие могут быть причины. То есть мои видео, они больше раскрывают какие-то темы, но в то же время разнообразие тем в Телеграме намного больше. Также я хотела бы вас пригласить на мои терапевтические группы. Сейчас на мою терапевтическую группу всего лишь одно место есть. Но я думаю, сейчас этот набор закончится, группа будет идти, и, скорее всего, я сделаю набор на новую группу. Так как мне это безумно нравится, я получаю от этого огромное удовольствие. И мои терапевтические группы, которые я веду, там обычно у нас немного людей, то есть там где-то человек 8, то есть до 10, и мы обсуждаем тему отношений. И со стороны можно увидеть, как другие сталкиваются с похожими такими же тематиками, как у вас. Вот. То есть это такое поддерживающее поле, где можно на практике посмотреть, а в чем у вас вообще сложность есть в приближении, в создании привязанности. Поэтому, если вам актуальна тема отношений, и вы хотите на практике начать менять что-то в ваших отношениях, а не просто что-то слушать и ничего не делать, то приходите. Я рекомендую все-таки вам посмотреть этот фильм перед тем, как вы будете смотреть мой видеоразбор. Что мы видим в этом фильме? Фильм снят шикарно. Красивая актриса Николь Кидман, Антонио Бандерас с щетинкой, такой даже, знаете, сединца какая-то есть у него на бороде. Отличный актерский состав. Я люблю съемку в каких-то красивых местах. И тут мы видим, что события и сюжет развиваются в Нью-Йорке. Мне очень нравятся ее наряды. Это синее платье, где так получается одна полоса, здесь другая полоса. Блин, это просто эстетически прям вкусненький такой фильм был. То есть там снимались 3 таких главных известных актера. Это Николь Кидман, Харри Джекинсон, вот его я не знала раньше, и Антонио Бандерас. В начале этого фильма мы видим такую, знаете, классически счастливую семью. Пара, которая долго находится в браке. Шикарный просто у них дом. Они в отличном месте живут. У них очень красивый, не знаю, вот эстетический дизайн интерьера. Все идеально, красиво, превосходно, счастливые дети, да, какие-то там проблемы и сложности есть в воспитании детей, но в то же время, ну, как-то вот дети в таком подростковом возрасте, ну, то есть обычная классическая семья с какими-то своими сложностями и трудностями. И финансово успешная семья. То есть мы видим такую главную актрису, которая создала свою компанию, она успешная в своем бизнесе, она смогла вырваться и создать что-то свое, она начальница, она такая секси,
решающая леди, утонченная, красивая, на каблучках, уверенная. Она руководит другими людьми. И тут она принимает решение, что в ее компании должны прийти стажеры, для того, чтобы пришли новые люди, начали как-то развивать компанию, новые умы, новые какие-то интересные идеи. И мы видим в фильме, как она идет на работу и случайно видит, что какая-то собака укусила мужчину за руку, и эту собаку откликнул мужчина по имени Сэмюэль. И оказывается, этот Сэмюэль, который так решительно поступил, так позвал, окликнул эту собаку, когда эта собака вообще была не его, я так поняла. Потом он отошел, и собака, оказывается, была вообще какой-то другой там хозяйки, но он, видимо, умеет дрессировать, он умеет такие, знаете, у него есть какие-то такие способности к дрессировке, и тут он в такой стрессовой ситуации, когда все напуганы, и Робин тоже такая видит эту ситуацию, она тоже так испугалась на некотором таком кортизоле, адреналине, видит то, что вот какая-то неадекватная собака укусила мужчину, и все разошлись. И тут Сэмюэль берет и откликает ее и говорит: ко мне рядом. И она слышит, и она прислушивается, и он дает какую-то ей вкусняшку, и все. И собака уже прекратила кусать какого-то там незнакомого мужчину. И дальше мы видим интересный такой момент, что оказывается этот мужчина, дрессировщик такой вот, который взял и эту ситуацию спас, можно так сказать, что это и есть ее стажер. И она сразу обращает внимание на него, потому что на улице она его увидела, на улице она тоже испугалась, и она сразу этого мужчину выделяет. Также в начале этого фильма мы видим такую сексуальные предпочтения наших героев. Мужчина такой теплый, поддерживающий в роли Антонио Бандерас. Классический мужчина, такой семьянин, простой, обычный, что что-то захотел в сексе, это у них реализовалось. Но в то же время мы видим, что удовлетворение сама главная актриса Робин не получает. И получается так, что после секса она идет и удовлетворяет сама себя. Был некоторый такой кусочек, где она пыталась ему сказать о том, что вот, смотри, я чего-то хочу особенного, у меня есть какие-то желания. Она накрыла себя простыней, пыталась ему так намекнуть и как-то ему сказать, но не хватило какой-то уверенности сказать о своем желании, было очень много стыда, и вообще вот такой вот жест, когда человек закрывает свое лицо, это про стыд. То есть ей было так неловко, так неудобно, так много чувств этого всего вызывало, что она не смогла справиться со своими эмоциями и прямо сказать об этом желании. И выходит так, что мы видим, что главная актриса имеет некоторые свои сексуальные желания, неудовлетворенность постоянную, где ее мужчина в роли Джекоба, а именно это Антонио Бандерас, все никак не может удовлетворить свою женщину. А все почему? Потому что она это не идет на диалог. Она не говорит о своих где-то непристойных, где-то, может быть, странных желаниях, но этого диалога нет. И этого диалога нет уже не 1 год. Этого диалога нет, по-моему, они 17 лет вместе или что-то такое. Ну, то есть там около 20 лет. И мы видим, что главная актриса не может удовлетворить конкретную свою потребность в этих отношениях. И в попытках пойти в диалог ее постоянно что-то останавливает, и постоянно она испытывает некоторые такие сложности, стыд и неловкость, которая не дает ей это высказать. А желание у нее быть униженной, пристыженной, где-то подчиняющейся такой фигуры, потому что на работе она играет такую роль бизнес-леди, такую стальную женщину, которая решает все, такая сильная, устойчивая, непоколебимая, и в жизни ее потребность никак не удовлетворяется какой-то другой теневой ее части, если мы так будем говорить, не знаю, не психоаналитичным, а юнгианским таким направлением, то как будто бы ее какая-то теневая часть в жизни никак не удовлетворяется, не раскрывается, и, следовательно, эта часть начинает копить какие-то переживания, желания, разместить она никуда это не может, близким людям она об этом сказать не может, и так происходит то, что проходит 1 год, 2 год, и это копится, это никуда не выходит. И дальше мы видим такой интересный диалог Робин и Самуэля. Она спрашивает: а печенье вообще всегда при вас? То есть они друг друга видели на улице, и ей стало любопытно, а он всегда с собой носит печенье?
А он говорит, да. И на что он задает вопрос, а вы тоже хотите? То есть уже такой есть намек, и она такую, знаете, конфетку кидает в его сторону, что а если для тебя, если для меня у тебя конфетка, на что он говорит да, и спрашивает, а хотела бы ли ты тоже эту печеньку? И понятно, что она здесь начинает врать и говорит, что нет. И дальше такой уже идет момент их сближения. Она его приглашает на диалог, то есть она его сначала так высматривала, приглядывалась к нему. И тут у них диалог в отдельной комнате происходит, где он ей что-то говорит, а она начинает его слушать. Где он задает какие-то вопросы про нее, а она его не останавливает. То есть как-то у нее здесь ее границы с ним начали плыть. Более того, я заметила, что мужчина-то очень умный. Он посчитал, сколько там пинг-понгов, по-моему, поместится в этой комнате. То есть какие-то вопросы он ей задал, она не ответила, а он ответил. То есть парень такой интеллектуальный, умный и такой идущий напролом, уверенный, умеющий, знаете, так показать себя властным, уверенным. То есть там есть и интеллект, там есть и желание власти. Это выходит так, что они ведь на самом деле очень похожи. Сэмюэль и Робин. Смотрите, она получается такая уверенная женщина, решительная и властная. А он такой же, по сути, такой же мужчина. Да, он младше ее, там, я не знаю, там, на 20 лет. Но они ведь очень похожи. Психологически у них есть сходство. Они умные, они властные. Да, у них есть некоторая такая возрастная разница. Плюс у нее есть брак. Но психологически у них есть некоторое сходство. И мы понимаем, что она готова прогибаться, она готова от своих границ отказываться, и она готова быть послушной. На что он обращает внимание и с интересом так обращает внимание, так, если я здесь ее границу сейчас нарушу, как она отреагирует. И она реагирует согласием. И он начинает ее целовать, он говорит ей, что нужно делать, она слушается, она делает то, что он скажет. Потом она извиняется, говорит, ой, извините, я ушла, прерывает их поцелуй и кажется такой девушкой вежливой, послушной, такая правильная, хорошая девочка. То есть такой образ у нее, не властная уже женщина, а какой-то, знаете, такой, другой ее части, послушной, правильной, вежливой, такой культурной. Ой, извините, ой, я так не должна была. То есть какой-то такой винящий себя, отходящий вообще роли, не той, которой она является в жизни. Такой властной, строгой, на каблуках. У нее позиция резко такая становится другая с ним. И он это понимает, он это прощупал. И он начинает все больше и больше усиливать свой напор. Потом она идет на встречу каких-то там, в общем, своих знакомых, и он заказывает ей стакан молока. И они между собой общаются и говорят, это вообще молоко не наше, кто его заказал, что это и так далее. И она смотрит на него, а он там был, они переглядываются, она понимает, что это молоко заказал он, и она берет, снова включает послушную девочку, снова начинает включаться уже здесь та часть, которую она никак не может прожить в своей жизни, а эта часть постоянно копится, где она хочет быть подавленной, где она хочет быть униженной, где она хочет прислуживать. И тут она берет и это молоко выпивает. И он это видит. То есть он начинает копить те ситуации, где она, хочется так сказать, глотает какое-то унижение, пренебрежительное отношение к себе, и она на это соглашается. И он уже понимает, что все, рыбка на крючке, все, она уже здесь, она уже моя, он даже ее называет так, хорошая девочка. Хорошая девочка. Далее у них происходит встреча в отеле, где он ее пригласил. Ужасный какой-то отель, зачмоханный какой-то номер, дешманский. И он приглашает ее на эту встречу. Она соглашается, приходит вся такая разодетая, красивая, в шикарном платье, на каблуках, в юбке. Она пытается его остановить, пытается включить мамку, пытается, знаете, взять в руки свою власть, но у нее не получается. Вот это вот
желание накопленное, которое не реализованное, оно борется внутри с ней. И это происходит так, что появляется какая-то в этой сцене такая фигура властной женщины, где она говорит: так нельзя, так нельзя, так нельзя со мной поступать. А потом соглашается, потом идет в угол и стоит такая, ждет его в углу, что он скажет и как он скажет, вообще, что ей нужно делать. Вообще я смотрела вот этот фрагмент и думаю, блин, что происходит, чего это вообще такое? В ней борются эти две части, и она вроде бы и хочет, и в то же время она не может себе сказать, что так нельзя, что так я не хочу, что так не должно быть. И это выглядит какими-то, знаете, такими метаниями. И у них начинается роман. Он ее удовлетворяет, а этого удовлетворения у нее нет с сексуальным Антонио Бандерасом, к сожалению. Они между их работой там где-то зажимаются, целуются. Это очень такие сцены, я не знаю, в общем, как-то фильм очень такой для меня пресноватый, заезженный сюжет, но я думаю, он отражает классику и очень частую ситуацию в жизни тех пар, которые находятся длительное время в отношениях, и такая частая, классическая достаточно ситуация. У этого мужчины, у этого стажера, у него это получается. То есть, как это у него получается? Он внимательный. С одной стороны зайдет, с другой стороны зайдет, с третьей стороны зайдет. Он постепенно начинал копить некоторую информацию на Роме или Робин, в общем. И это то качество, которое часто в таких отношениях длительных, его просто нет. То есть пара живет вместе, у них дети, у них быт, у них уже все пресно становится, предсказуемо, уже секс становится таким, знаете, как тренажерный зал, никаких эмоций, никаких переживаний, все стабильно, все безопасно, все понятно. Ипотека, дом, дети, школа, каждый день одинаковый. Часто в таких длительных браках пропадает интерес к друг другу, желание узнать, какой ты сегодня. Ведь по факту мы с каждым днем меняемся. Какие-то у нас изменения есть. Но другой момент, что когда нет вообще опыта, возможно, где-то узнавать, где-то говорить о своих изменениях. Происходит так, что пара знакомится там 20 лет назад и думают они, что наверное, у него или у нее все осталось все так же, как было в момент, когда мы познакомились. Но это не так. Мы все меняемся, наши сексуальные желания меняются, наши, политическое какое-то мнение меняется. И, знаете, у меня такое ощущение вообще даже в обществе, не знаю, частая такая история, как будто бы обществом порой это поддерживается такая идея, что есть человек со своими убеждениями, со своими мнениями, как будто бы это мнение и эти желания, и эти какие-то, может быть, их приоритеты, потребности, как будто бы они не меняются. И у тебя же было так, ты же такую фразу говорил. И мне хочется на это всегда так сказать про то, что, ребят, а вы не думаете, что человек вообще меняется? Вы не думаете, что может какие-то мысли, какое-то мнение измениться? Что-то произошло, какие-то обстоятельства поменялись, и человек уже имеет другое мнение. И я, честно, такие ситуации часто встречаю. Эти какие-то интервью, Дудь, Собчак, как будто, знаете, пытается человека пристыдить за то, что смотри, помнишь, у тебя тогда такое мнение было? Помнишь, ты это раньше сказал? Нет. То же самое мы видим и в личной жизни. То же самое мы видим здесь и в этом фильме. Про то, что как будто бы пара не может вообще иметь такого мнения, что мы все меняемся. Тем более 20 лет назад наше мнение может поменяться, наши желания, сексуальные желания, идеи, как воспитывать детей, они могут меняться. Да даже у меня так бывает, что у меня есть одна идея, как, допустим, там работать с конкретным клиентом в этой теме. Я схожу на супервизорскую группу, послушаю разные мнения моих коллег, и у меня это мнение может измениться. Это нормально. Но возвращаясь к этому фильму, у наших главных героев происходит красивый роман, я балдею и получаю огромное удовольствие от красивой съемки. Как ни крути, я обожаю эстетику, обожаю какие-то такие красивые дизайны. Я пока еще сомневаюсь, что мой микрофон имеет красивый дизайн, но ладно.
Есть некоторые моменты, которые мне не очень нравились. Это грудь, это парик ее, все-таки в естественности есть много красоты. Продолжается их бурный роман, и тут в один день приезжает Самуэль домой, типа говорит: я привез компьютер, меня попросили, я привез компьютер, там очень важные данные, поэтому я именно приехал один сюда. И Робби напряглась, Робби стала переживать по поводу брака, по поводу того, что он может разрушить брак. Она начинает с ним вести диалог в машине о том, что так не должно быть, давай закончим эти отношения. Более того, она закрыла двери в машине, она пыталась его остановить и прочитать ему лекцию. Мы видим порой в этом фильме, как борется в ней вот эта вот фигура, две фигуры властной такой решительной, уверенной, такой училки, такой бизнес-леди и такой девочки, которая, как ей скажут, так она и сделает. Вот таким вот голосом. Сейчас похоже, как я делала разбор на Аню Седокову, там такой голос я тоже изображала. Вышло так, что он обиделся, сказал, что вот как ты так со мной поступаешь. Она несколько раз к нему приходила, а он отказывался просто с ней увидеться. Фильм держит все время в напряжении. То она не хочет, то он не хочет, то она не хочет, то он не хочет. По сути, это борьба за власть. Мы видим таких два властных персонажа, психологически сильных персонажей. И девушка, сильная девушка, она часто берет и проверяет на, как называется, на мужественность мужчину. И если он все-таки эту борьбу проходит, то она с ним остается. Дальше появляется такая сцена диалога Антонио Бандерас и Николь Кидман, где они общаются, и она ему признается, говорит, она решается уже признаться в том, что у нее есть такие желания, и она говорит: я хотела быть нормальной, но я не могу, у меня есть это. И она признается в своей измене, что у нее есть роман. Сначала она не призналась, с кем именно. Здесь она уже принимает решение сказать о том, что у нее происходит. То есть, как мы видим, что она это воспринимает как не норму. Она себя ругает за то, что у нее есть какие-то потребности, есть какие-то желания. Она мужу об этом, в общем-то, прямо не сказала и не попыталась, знаете, там неоднократно с ним поговорить, как-то его убедить. А выходит так, что это внутренний какой-то процесс у нее, где она решила сама, что это ненормально. И все. Что дальше психика делает? Психика начинает это копить. Это желание вообще никак не реализуется. И в какой-то момент человек начинает изменять. Вообще этот фильм очень хорошо отражает причину измен. Причину измен в тех парах, где люди, там, допустим, встречаются длительное время, у них какие-то отношения, семья, брак и так далее, и так далее. Нет способности, допустим, интересоваться друг другом. Когда люди копят какие-то новые желания, которые у них появились в настоящем времени, и когда эти желания не реализуются долгое время, вот так и происходят измены. И это понятно, что измены, они могут быть как со стороны женщины, как в этом фильме, так и со стороны мужчины. Здесь никакого нет такого, знаете, гендерного отличия, но измена появляется в отношениях там, где, во-первых, первоначально иногда люди вообще не понимают, какие у них вообще потребности есть. То есть до измены происходит очень много внутренних процессов. Таких процессов, что порой человек может даже не понимать, какое у него желание есть, а ему кажется, что отношения не идеальные. То есть он не может идентифицировать и заметить, а что именно в этих отношениях его не устраивает. Это одна причина. Вторая причина: порой в отношениях человек, допустим, понимает, что он хочет, но он это не может сказать по причине того, что у него есть страх, у него есть стыд, у него есть какие-то убеждения, что это правильно, это неправильно. И из-за этого, получается, этого диалога не совершается, и получается в итоге измена. Но, конечно, можно ссылаться на том, что все мужчины козлы, все девушки там плохие, изменяют и так далее. Но дело не в этом. Дело в уровне осознанности и способности вообще человека говорить о своих потребностях. А если вы заинтересованы в том, чтобы эту способность развивать, уметь замечать свои потребности и говорить о них, то приходите на мою терапевтическую группу. Это, в общем-то, то, что мы пытаемся и учимся вообще делать на моей терапевтической группе. Она чисто про практику, потому что я понимаю, что, знаете, теорию ее можно послушать, но толку от этой теории нет никакой, пока человек в реальной своей жизни не сталкивается, что вот,
вот это чувство у меня есть, а кто-то будет близкий, там, допустим, психолог на терапевтической группе задавать вопрос, а что это за чувство, а что ты хочешь, а попробуй это сказать там, человеку, который сидит на группе. Пока на практике человек не научится это реализовывать, вот такие ситуации, они и будут происходить. И это частая достаточно история в браках, где отношения длятся очень долго. Бандерас говорит: на твое сексуальное желание мне насрать, так как ты поставила под удар наших детей. Что он здесь делает? Он пытается ее обвинить, что у нее такое желание есть. Но я снова так делаю гипотезу, скорее всего, он был растерян, он не знал, как реагировать на это, и от своей растерянности стал ее пытаться обвинить, стал ее пытаться застыдить, показать, что вот, так не должно быть, вот это плохо, как-то остановить. И после этого он так демонстративно уходит, и этим же показывает, что он не способен к диалогу, что он не готов обсуждать это и как-то, в общем-то, эту проблему решать. Но с другой стороны, давайте посмотрим на эту ситуацию, сколько раз вообще Робби, это Николь Кидман, пыталась с ним об этом поговорить, потому что часто диалог — это не про то, что вот сейчас вы научитесь какому-то навыку там вести диалог, и прям сразу с первого раза у вас все пойдет. Нет. Вспомните истории там сепарации с родителями. Сколько раз нужно сказать родителям, что нет, я уже взрослый человек, что я уже имею свое мнение, у меня есть свои права, чтобы родители это услышали. То же самое и здесь. Не стоит ожидать от человека, что если вы сказали о своей потребности, что он прям с первого раза вас поймет, что вы хотите, что он прям с первого раза вас как-то не проигнорирует и пойдет с вами на контакт. Это нормально, что вам необходимо будет несколько раз попытаться, там, я не знаю, 5 раз, 3 раза, 4 раза попытаться сказать, поговорить, сказать, что мне это важно, для меня это ценно, давай об этом поговорим. Если ты сейчас уходишь от разговора со мной, это никак не решает ту проблему, мое желание, которое у меня есть в отношениях с тобой. Мне как-то, знаете, здесь понятно чувство Антонио Бандераса. Да, еще был какой-то момент, она такая типа в слезах сказала: ты меня никогда в жизни не удовлетворял. И что? Тут непонятно, то есть она ему в претензии это сказала, непонятно, что она хочет, то есть есть претензия, но непонятно, что ты хочешь, как тебе, в общем, сделать так, чтобы тебе было комфортно. Потом на следующее утро она ему говорит: ой, да забудь, ладно, я там просто, в общем, настроения не было, тебе что-то ляпнула. По факту ведь выходит так, что она сама на диалог нормально ни разу не вышла. Реакция Антонио Бандераса, она здесь очень так понятна. Он внимательный, он нежный, он заботливый, он семьянин такой. И более того, мы в этом фильме видим, как этот фильм заканчивается, что он понял, что хочет его жена. Получается, он просто научился ее удовлетворять. В итоге-то он гибкий, он согласился к таким сексуальным утехам, которые хотела, в общем-то, Николь Кидман. И еще, знаете, прям такой ранимый такой момент был, когда он подрался с этим стажером, а потом такой сел на пол, как будто бы у него сердце прихватило, он стал плакать. То есть мы видим, это такая классическая реакция невротичного человека, то есть это максимально здоровая психика у мужчины. И какой бы, знаете, вот так вот можно сказать, вот, наверное, плохой там главный герой, вот из-за этого, наверное, хотела изменить ему Николь Кидман. Да нет. Просто диалога не было, и с первого раза диалог он не получится. И не нужно ожидать про то, что вот сейчас я найду какие-то золотые слова, сейчас прям вот узнаю, как общаться правильно, прям с первого раза меня все поймут. Нет, это про накопительный процесс. Это про то, что вы постепенно что-то говорите, другой человек к этому привыкает. То есть с первого раза если вы придете на встречу и скажете другому человеку: я вообще-то с тобой всегда не кайфую, всегда мне с тобой не классно и не хорошо, но это правда может вызывать шок, недоумение. Более того, непонятно, а что же ты хочешь, что тебе именно не нравилось, а как ты хочешь, почему ты вообще раньше мне об этом не говорила. И в конце мы видим этого фильма, что этот стажер Самуэль, он решил уволиться, он перешел в другую компанию, и тут приходит какой-то мужчина и говорит: приезжай ко мне на ночь. Пытается ее соблазнить, также, в общем-то, покушается на ее границы, на что она включает вот эту вот сильную свою часть, показывает и говорит: нет, если я уж захочу, чтобы меня унизили, я найду человека, которому я заплачу за это деньги. Выходит так, что у нее эта потребность уже стала удовлетворяться, что она в жизни, когда ее, так знаете, кто-то пытается этим уколоть, она обрела в этом силу, смелость, признание того, что у нее эта часть есть,
такую уверенность в том, что она может сказать кому-то нет. Такая концовка очень понравилась, она по вкусу очень такая приятная. Постепенно там на протяжении этого фильма закрылась потребность, которая не реализовывалась долгое время у главной актрисы. Более того, мне кажется, я не знаю, я смотрела этот фильм, я не поняла, кто у нее родители. Как-то у нее есть склонность к садомазохистическим отношениям. У меня вообще есть гипотеза про то, что, скорее всего, возможно, ее как-то или били, или, знаете, был какой-то буллинг в школе. Ну, то есть была какая-то история с каким-то подавлением. И вот этого парня, у Самуэля, я думаю, у него тоже какая-то история была про подавление. То есть человек, который хочет власти, у него очень часто бывает так, что у него в анамнезе какая-то там детская история была про это подавление. И что психика выбрала в какой-то момент какой-то частью быть вот в этой роли насильника, быть в этой роли доминантной такого босса. И у нее поэтому вообще по жизни вот эти две роли, они так включаются. То она девочка маленькая, которая, скорее всего, которую били в детстве или как-то обижали, или родители, не знаю, или отец насиловал, или еще что-то. И другая же ее часть, такая уже взрослая, которая ранилась очень сильно в детстве, которая решила и сказала: я всем отомщу, я буду супербоссом, я открою офигенную компанию. А Джекоб был более психологически такой здоровый, стабильный, и вот, я вот так склоняюсь к тому, что, скорее всего, там и детство было такое спокойное, стабильное. Они в этом месте очень отличаются тем, что какое детство у одного персонажа было, у Рэйми, и у Джекоба. На этом я хотела бы закончить это видео. С вами была Виктория Косик. Подписывайтесь на мой канал, пишите ваши отзывы, комментарии. Может быть, с чем-то вы не согласны. И, кстати, может быть, у вас какие-то свои гипотезы есть. Мне очень интересно это будет прочитать. Вот. И не забудьте подписаться на мой телеграм-канал. И, в общем-то, все. До скорой встречи. Всем пока.